тормозни. Тормози. Сейчас кайфанешь. Я тебе кое-что покажу. Вон, идем туда. Сейчас кайфанешь просто, это стоит увидеть. Кто потерял, считай, полдня. Тут лучше так пройти, тут стекла могут быть. Вот там красота, просто пипец, наглухо, если в ту сторону поехать, там на смотровую площадку выезжаешь. Там классно. Нам вперед. Нам сюда.
Вот оно. Кайфово. Да. Хочешь вперед, вперед. Так, впереди поведу сейчас. Следуй за мной. Тут есть дуб великан впереди.